Набу і САП проводять операцію Мідас, 15 місяців роботи, понад 70 обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів. викрито високорівну злочинну організацію у сфері енергетики та оборони. Корупція в енергетиці, відмивання коштів, незаконне збагачення. Деталі згодом. Скажи, поставщики там все, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас идут нарастающие, начнут вокзал, как служба резницкая, начнут клепать и в принципе за ним хранить. Она ищет нечто такое. Это ей ей это нравится. Вот эти... Но они страдают же мальчики не заработают и заработают. И Мы можем отсюда дать ну, чуть-чуть зарплату. Чуть -чуть. Понимаете, что первое же заседание кабинета министров, на которое он попадет, просто феерически Плюс у него в короне засияет еще один бриллиант. будет шумно. Мне хочется За что?